И, ребята, всем привет. Это вторая часть нашего доделания корабля. Так, ребята, тут то так доделаем. Не скажите. Так, короче, наш дельтаплан. Го наши все готовы тут. Оставься, Тики, маленький штришок. Знаете, какие? Освещение. Потому что я еще ночью. Будем, буде взлітати кара, буде взлітати самоліт. А тут цел невероятно. Буде хай гореть червоним, щоб ви бачили, щоб самоліт бачив. І удлиняємо його по максимуму. Запон. Заромы. О, так хорошо. Вот так. Да, ребята, понимаю, вам скучно смотреть, как я, я, просто, я просто делаю освещение, потому сделаю небольшой реплей мод. Окей. Okay? Реплей мод. Я ее попал, ребята. Короче, я сделал в двух колерах. Синий червоный. Чтобы, так сказать, чуть-чуть видрезнялось. Ну и что, нас, э, проверим наш Почекайте, зара вдягнусь, э, вдягну шлем пилота. Я ж цей, я ж капитан корабля, як не як. Короче, ребят, я теперь пилот. Коснова маска, вы понимаете для чего? Тому, что это космос, як не як. Ладно, зара... Зара будем тестить. Ауч! Забыл, что в Чикин эти самолеты быстрые. Так, седаем в самолет. Ра. Почекай за э, почекайте, зараз самолет встанет на свое место. Так, Зара, я заспавню еще один самолет, чтобы, так сказать, компенсировать втрату. И, кстати, треба поставить самолеты боком. Ра... Так. Зара мы тут из дома добавим, чтобы было цей. Так, короче, давай раз. О, ладно, ребята, это я просто... Раз, два. Йоу, я бачу свой корабль звездных воин. Зара на посадку, садимся на посадку. На посадку. Ауч, промахнулся, ребята. Так, ребята, це просто подивиться, чи цей, чи работає на ну, полоса. Короче, в Call of Duty таким темпом можно было посадить, но тут на Call of Duty. Кстати, ребята, можно написать в комментариях, что вы хотите побачить, чтобы построить чтобы построить Call of Duty в Чикенган Ну, карту из Call of Duty, поняли? Оу. Oh. Садимся на планету Земля. <coughs> ну все, мы на нашей родной земле. Но нам треба на корабль, верно? Все, теперь мы прорвали С этой пармой прорвала атмосферу. Сейчас сюда на посадку. А ч ч ч ч. А профессия пилота цены дуже легкая. Работа такие. Вот там наш космодром. Я хорошо на монету маску. окей. Так. Так, Зара поставил самолет. Но, к сожалению, у Матвея это э, Четинган залагал, потому не проедется. Но ничего, колы придет, возможно, проедется, то один запросто. Ну, короче, что ну, можно еще с кораблем доделать? Разве что задекорировать средой. А чья гений? Э, так, что можно тут расставить такого? М -м -м -м. Не, ну вот, например, что можно расставить. Кстати, я не показывал вам нашу оружейню. Это муляжи, якшошам, Дивіться, вони вони не стріляють. Ну, якщо взяти? А ви замітили ці тут оружие? Бачите, коли нажимаешь на них, то... Сай. Да, ребята, опять реклама, капец.